1장 27절 28절. Бытие 1 глава 27-28 стихи. 다 같이 합독하겠습니다. Все вместе прочитаем. Все нашли? Первая страница Ветхого Завета. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: владейтесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, присмыкающимся по земле. Аминь. 성경 66권은 하나님의 말씀입니다. 66 книг Библии – это Слово Божье. 성경 66권이 다 중요하지만은 그 모든 성경 가운데 창세기 첫 장이 중요합니다. Все 66 книг Библии очень важны, но очень важным является Бытие 1 глава. 왜 창세기가 중요하냐면은 창세기에는 인간의 근본 문제가 여기 들어 있습니다. Извините, важна книга Бытия, и почему книга Бытия важна, потому что здесь говорится о проблемах человеческой жизни и ответ на проблемы. 인생 문제의 해답이 창세기에 들어 있습니다. Ответ на проблемы человеческой жизни есть в книге Бытия. 창세기를 모르면 성경 전체를 다 모르게 됩니다. Если человек не будет знать книгу Бытия, то он не будет знать всей Библии. 그래서 창세기가 중요하다고 하는 사실을 여러분이 꼭 기억하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы обязательно помнили, что очень важна книга Бытия. 창세기에는 뭐 여러 가지 사건이 있습니다만은 중요한 4가지의 사건이 있습니다. В Бытии есть очень много важных событий, но есть очень важных 4 события. 4사람의 인물을 중심으로 해서 창세기가 기록되어 있습니다. Книга Бытия написана, основываясь на 4 личностях. 첫 번째 사건이 창조 사건입니다. Первое событие – это событие сотворения. 창조는 하나의 사건이죠. Сотворение – это одно из событий. 하나님이 모든 만물을 말씀으로 창조하셨습니다. Бог все творение сотворил словом. 무에서 유를 창조하셨어요. Из ничего Он сотворил видимое. 두 번째 사건은 바로 타락 사건입니다. Второе – это грехопадение. 타락하는 것도 사건이죠. Это событие грехопадения. То есть это тоже было событие, происшествие. 이제 창세기 3장입니다. Это Бытие 3 глава. 세 번째 사건은 노아 방주 사건입니다. Третье событие – это событие с Ноем ковчегом. 노아 방주 이후에 홍수로 하나님은 이 지구를 완전히 쓸어버리셨습니다. После строительства Ноева ковчега Бог эту землю совершенно уничтожил под Ноевым потопом. 노아 홍수 사건은 누가 만들어낸 하나의 사건이 아니고 실제적으로 있었던 사건입니다. И событие Ноева потопа это не просто кто-то там придумал, это действительно реальное событие, которое произошло. 앞으로 이제 노아 방주 사건에 대해서 이제 말씀을 우리가 같이 공부하도록 하겠습니다. И впредь мы будем потом учиться будем о событии Ноева потопа. 네 번째 사건은 창세기 11장에 나오는 바벨탑 사건이에요. И четвертое событие это событие Вавилонской башни, которое произошло в Бытие 11 главе. 창세기 12장부터는 이제 4사람의 족장에 대해서 나옵니다. И с Бытия 12 главы говорится о 4 предках веры нашей. 첫 번째가 아브라함입니다. Первое это Авраам. 믿음의 조상이죠. Это предок веры. 두 번째로 이삭에 대해서 말씀하고 있습니다. Во-вторых, говорится об Исааке. 세 번째로는 야곱입니다. Третье это Яков. 네 번째로는 요셉입니다. Четвертое это Иосиф. 그래서 타락, 창조, 타락, 이제 방주, 홍수, 바벨탑 이 4사건이 있어요. И вот 4, значит, события произошло: сотворение, грехопадение, значит, Ноев потоп и Вавилонская башня. 그래 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉 이 4사람을 창세기 12장부터 50장까지 말씀하고 있습니다. И с 12 по, значит, 50 главы говорится о 4 личностях: это Авраам, Исаак, Яков и Иосиф. 여기에 대한 말씀은 이제 구체적으로 공부하면서 우리가 살펴보도록 하겠습니다. Вот об этом мы будем конкретно говорить и, значит, все это проследим.
서론적인 부분을 말씀을 드립니다. Вступление. 지금 말씀드린 대로 성경 66권 가운데 창세기가 중요한 이유를 제가 설명드렸습니다. Как я перед этим говорил, что из всех 66 книг Библии книга Бытие очень важна. 왜 창세기가 중요하냐면은 인간의 근본 문제가 창세기에 들어 있습니다. Почему это важно? Потому что в книге Бытие говорится о основных проблемах человеческой жизни, о коренных проблемах человеческой жизни. 그 문제에 대한 해답이 창세기에 들어 있습니다. И в Бытие также дан путь разрешения этих проблем. 창세기 3장이 인간의 근본 문제지요. Основные проблемы человеческой жизни это Бытие 3 глава. 그 문제의 해답이 창세기 3장 15절입니다. Ответ на проблемы, то есть путь разрешения, это Бытие 3 глава 15 стих. 왜 창세기를 모르면 성경 전체를 모르느냐? Но почему же, если мы не знаем книгу Бытие, то не знаем всей Библии? 여러분 그 이유가 있거든요. Есть причина. 그게 바로 창세기 3장 15절의 해답이에요. Это ответ, это путь разрешения Бытие 3:15. 여러분 창세기 3장 15절을 모르면 성경 전체 해석이 안 됩니다. Если мы не будем знать Бытие 3 глава 15 стиха, то мы не сможем истолковать вообще всю Библию. 그래서 창세기가 중요하다는 것입니다. Поэтому книга Бытие очень важна. 우리는 이제 창세기를 통해서 배워야 될 중요한 배울 점입니다. И есть поучение, которое мы должны взять из книги Бытие. 우리 창세기를 통해서 무엇을 깨달아야 되느냐? Что мы должны понять через книгу Бытие? 창조의 축복을 깨달아야 됩니다. Мы должны понять благословение сотворения. 하나님은 모든 만물을 창조하신 창조주가 되십니다. Бог, который сотворил все творение, Он является Творцом. 우리는 예수 믿음으로 이 창조의 축복 속에 들어와 있습니다. Мы поверили в Иисуса и вошли в благословение сотворения. 여러분 예수 믿으면요, 여러분 새로운 피조물이 됩니다. Если мы поверим в Иисуса, мы становимся новыми творениями. 고린도후서 5장 17절에 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라고 했습니다. 2 Коринфянам 5:17 сказано, что во Христе Иисусе мы являемся новыми творениями. 여러분 새로운 피조물이라고 하는 것은 새로운 창조물이라는 얘기입니다. Новое творение, это значит, что заново Бог нас сотворил. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Древнее теперь прошло, теперь все новое. 여러분 예수 믿으면 여러분 속에 생명의 빛이 임합니다. Если мы поверим в Иисуса, то в нас приходит свет жизни, внутрь нас. 여러분 예수 믿으면 여러분 속에 하나님의 생명이 임하는 겁니다. Если мы поверим в Иисуса, то в нас входит жизнь Божья. 여러분 말씀의 성취인 예수님이 여러분 속에 임하실 때에 창조의 역사가 일어나는 것입니다. И когда вот происходит совершение Слова, то есть Слово Божие в нас совершается, тогда происходит действие сотворения. 여러분 창조의 역사가 뭡니까? Что такое действие сотворения? 여러분 거듭나는 것입니다. Это вы возрождаетесь. 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Вы стали чадами Божьими. 여러분 하나님의 자녀가 되면 여러분에게는 창조의 역사가 일어납니다. А если вы стали чадом Божьим, это значит, у вас происходит действие сотворения. 여러분 예수 믿었는데도 나에게 아무런 변화가 없다. 그건 문제가 있는 것입니다. Если человек верит в Иисуса, но никаких изменений не чувствует в себе, значит у него есть проблема. 왜 내가 예수 믿었는데도 나에게 창조의 역사가 일어나지 않나? Почему вот я поверил в Иисуса, но у меня нет действия сотворения? 그것은 예수님을 나의 주인으로 모시지 않았기 때문입니다. Это из-за того, что человек не принял Иисуса хозяином своей жизни. 여러분 요한복음 2장에 예수님을 손님을 모셨을 때는 포도주가 모자랐습니다. От Иоанна во 2 главе, пока Иисус был гостем, не хватало вина. 그러나 예수님이 주인 되셔서 예수님이 말씀하시는 대로 순종할 때에 물이 포도주가 되는 창조의 역사가 일어난 겁니다. Но когда признали Иисуса хозяином, когда сделали все по Его слову, и тогда произошло чудо сотворения, вода превратилась в вино. 여러분 물은요 절대로 포도주가 될 수가 없습니다. Вода никоим образом не может стать вином. 여러분 물이 포도주가 되는 것은 창조주만이 할 수 있습니다. То, что вода стала вином, это только Творец может сделать. 근데 예수님은 물로 포도주를 만들었거든요. А Иисус из воды сделал вино. 여러분 예수님이 누구시기에 물로 포도주를 만듭니까? Кто же такой Иисус, что Он может воду превратить в вино? 여러분 그것이 과학적으로 증명이 됩니까? Разве это можно каким-то образом доказать научно? 절대로 증명이 안 됩니다. Никоим образом невозможно научно доказать. 여러분 예수님은 창조주가 되십니다. Иисус это Творец. 그렇기 때문에 여러분이 예수님을 주인으로 모시고 주님이 여러분에게 말씀하시는 대로 순종하기만 하면 오늘도 이런 창조의 역사는 일어나는 것입니다. И если мы просто действительно признаем Иисуса хозяином своей жизни и будем повиноваться Его Слову, то и сегодня будут происходить такие же действия сотворения, такие же чудеса. 여러분 이게 비밀입니다. Это тайна.
여러분 이 비밀을 정말로 체험한 사람은요 가만히 있지 않습니다. Кто истинно испытал эту тайну, он просто так без действия не находится. 여러분 이 비밀을 정말로 깨닫고 체험한 사람들은요 이 비밀을요 진짜 거의 간직합니다. Те люди, которые действительно вкусили, испытали вот эту тайну, то они очень ценят вот эту тайну. 그게 여러분 마태복음 13장의 비유입니다. От Матфея 13 главе говорится, от притчи говорится. 거기에 보화의 비유가 나오지요. Там же есть о драгоценности. 여러분 진주의 비유가 나옵니다. Там говорится, значит, о драгоценной жемчужине. 여러분 진주는요 그 가치를 아는 사람만 압니다. Вот жемчуга знают только те, которые знают их ценность. 여러분 개나 돼지에게 진주를 던져보세요. Попробуйте вот собаке или значит, свиньям бросьте это жемчуга. 여러분 개에게요 돼지에게 진주를 던져주면요 짓밟아 버립니다. Они просто затопчут это жемчуга. 돼지에게는 진주가 가치가 없어요. Для свиньи вот эта жемчуга не имеет никакой ценности. 그러나 그 진주는 그 가치를 아는 사람들에게는요 너무너무 귀한 겁니다. Но для тех, кто знает ценность этих жемчужин, это очень ценно. 여러분 이 세상에 진주가 어디 있습니까? А где в этом мире есть эти жемчужины? 여러분 이 세상에 진정한 보화가 어디 있어요? Где истинное это сокровище на этой земле? 여러분 예수 그리스도가 진주입니다. Иисус Христос является 여러분 예수 그리스도가 보화의 보화. И Иисус Христос является драгоценностью. 여러분 이 비밀을 정말로 발견한 사람들이 그리스도인입니다. Те, которые выявили действительно эту тайну, это христиане. 여러분 이 진주를 발견한 사람은요 이 가장 가치 있는 보화를 위해서 생을 거는 거예요. Те, которые действительно выявили эту тайну, они полагают жизнь за это очень ценное. 여러분 초대교회에 모여있는 이 120명이 이 보화를 발견한 사람들입니다. Ведь 120 человек, которые собрались в первой церкви, это были люди, которые выявили вот это сокровище. 여러분 이들은요 죽음도 두려워하지 않았습니다. Они не боялись смерти. 핍박도 두려워하지 Они 않았습니다. не боялись гонений. 아무도 이 보화를 간직하고 있는 사람들을 막을 수가 없었어요. И никто того, кто имел вот эту драгоценность, не мог остановить. 이들을 이길 자가 없었습니다. Не было того, кто мог бы их победить. 여러분에게 그야말로 창조의 기적이 일어나기를 바랍니다. Я желаю, чтобы в вашей жизни происходило действие сотворения. 여러분에게 실제적인 창조의 축복이 일어나야 됩니다. В вашей жизни действительно реально должно происходить действие сотворения. 여러분 예수님을 여러분 구주로 영접하면요 예수님은 생명의 빛이기 때문에 모든 이제 사망과 저주에서 해방받습니다. Если вы действительно примете Иисуса Христа в свое сердце, то так как Он является светом жизни, то вы полностью освободитесь от всякой смерти и греха. 여러분 빛 대신 예수님이 내 안에 임하시면 모든 어둠, 흑암의 세력은 다 떠나가는 거예요. Если в меня войдет Иисус, который является светом, то всякая тьма и все силы мрака убегут от меня. 여러분 이 흑암은요 빛이 아니면 절대로 떠나가지 않습니다. Эта тьма никогда не уйдет, если не будет света. 여러분이 어두운 공간에다가 이 스위치를 올리면 전기가 들어오잖아요. Вот когда здесь темно, если вы включите его выключатель, то свет приходит. 여러분 전기가 들어오는 순간에 어둠은 딱 И в 사라지잖아요. момент, когда свет сюда приходит, то тьма исчезает. 여러분 어둠아 떠나가라 말할 필요도 없어요. И не нужно говорить, тьма, уходи отсюда. 여러분 귀신아 떠나가라 얘기할 필요도 없어요. Даже не нужно говорить, значит, бесы, уходите. 여러분 속에 예수 그리스도의 생명의 빛이 임하면 어둠은 순간 떠나가는 거예요. Если только вот на вас не зайдет свет Иисуса Христа, то тьма убежит в этот момент. 여러분 속에 예수 그리스도의 생명의 빛이 임했기 때문에 여러분이 가는 곳곳마다 이제는 어둠의 세력은 떠나가게 되어 있습니다. Так как у вас теперь свет жизни, куда вы не придете, то там силы тьмы и мрака будут убегать. 여러분에게 이 생명의 빛이 비쳤기 때문에 여러분을 통해서 실제적으로 이 빛이 이제 비춰지는 그런 역사가 있어야 할 것입니다. Вот так как в вас действительно вошел свет жизни, и поэтому действительно реально с вами должно происходить, что куда не придете, там тьма будет уходить. 실제적으로 여러분을 통해서 이제 창조의 축복이 누려져야 됩니다. Вы должны обязательно реально пожинать действие сотворения. 그러면 창조의 축복이 무엇인가? Тогда что такое действие сотворения? 여러분 창조의 축복이 무엇인지 알아야 됩니다. Вы должны знать, что такое действие сотворения. 이미 제가 이미 지금 말씀드렸죠. Я перед этим говорил. 우리 이제 창조의 축복이 회복된 사람들입니다. Мы те люди, в которых восстановилось благословение сотворения. 우리는 새로운 피조물입니다. Мы теперь новое творение. 이전 것은 다 지나갔습니다. Древнее теперь прошло. 우리는 절대로 저주받지 Мы 않습니다. теперь никогда не будем проклятием. 우리는 멸망받을 수 없어요. Мы не придем к погибели. 우리는 지옥 갈 수 없는 신분이요. У нас такой статус, что мы не попадем в ад.
절대로 여러분 지옥 가지 않습니다. Ни в коем случае вы не попадете в ад. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라 그랬습니다. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 네, 첫 번째로 말씀을 드립니다. Первое. 오늘 창세기 1장 1절에 보면 태초에 하나님이 천지를 창조하신 자가 있습니다. Бытие 1.1 сказано, вначале Бог сотворил небо и землю. 네, 하나님은 모든 만물을 창조하신 창조주가 되십니다. Бог является Творцом, который сотворил все творение. 여러분, 하나님은 모든 만물을 창조하신 창조주가 되세요. Бог является Творцом, который сотворил все творение. 여러분, 모든 만물을 창조하시는 창조의 능력은 하나님께만 있습니다. И вот эта сила, которую можно сотворить, вот это все творение, есть только у Бога. 여러분, 하나님은요 스스로 계신 분입니다. Бог тот, который сам по себе существует. 하나님은 자존자예요. Бог тот, который он всем управляет. 그러나 이 땅의 모든 피조물은 자존자가 아닙니다. А все творения, они сами по себе не могут существовать. 여러분, 인간은 자존자가 아니에요. Вот человек не является вот сам по себе существующим. 스스로 이 땅에 태어난 게 아닙니다. Он не сам родился на эту землю. 스스로 사는 존재가 아니에요. Он не сам живет на этой земле. 인간이 뭐냐? 인간은 피조물이에요. Кто такой человек? Человек это творение. 이 땅의 모든 만물은 하나님이 창조하신 피조물이에요. Все творения, вот все, что на земле существует, это является творениями Божьими. 여러분, 이 만물은요 하나님에 의해서 창조되었고 하나님에 의해서 보존됩니다. И все, что вот сотворено на этой земле, оно сотворено ради Бога, и оно ради славы Божией это сделано. 여러분, 인간은요 하나님의 피조물이요 또 인간은 하나님에 의해서 존재합니다. Человек Божье творение, поэтому он существует ради Бога. 그래서 인간의 생사복을 주장하시는 분 누구예요? И поэтому 하나님이십니다. кто управляет жизнью, смертью, благословением, проклятием человека? Только Бог. 여러분, 이 사실을 여러분이 깨달아야 됩니다. Вам нужно понять эту реальность. 여러분, 인간의 태어나고 죽는 것 하나님의 손에 있습니다. Смерть, рождение и смерть человека находятся в руках Божьих. 모든 재앙과 복이 누구 손에 있느냐? 하나님의 손에 있는 거예요. В чьих руках все бедствия и все благословение? В руках Божьих. 높게 하시고 낮게 하시는 게 누구 손에 있느냐? 하나님 손에 있습니다. Кто возвышает и принижает? Бог делает. 가난하게 하고 부하게 하는 것이 누구의 손에 있느냐? 하나님의 손에 있는 거예요. В чьих руках сделать богатым или сделать нищим? Это в руках Божьих. 여러분, 아무리 강대국이라 할지라도 하나님이 치면 그저 없어지는 거예요. Какая бы великая держава ни была, если Бог просто ударит по ней, то эта страна исчезнет. 여러분이 아무리 돈 많은 부자라 할지라도 하나님이 치면 하루아침에 거지가 되는 거예요. Какой бы человек богатый не был, если Бог просто приложит руку, он в одночасье может исчезнуть с этой земли. 그러나 하나님이 높이시면요 가난한 자를 걸음떠면서 드사 귀족과 함께 하시는 분이 하나님이십니다. Но Бог, если захочет, то он может взять человека из навоза и сделать его князем. 여러분, 하나님은 창조주가 되십니다. Бог это Творец. 하나님은 모든 만물을 창조하실 때 있는 것 가운데 창조하신 것이 아니고 무에서 유를 창조하셨어요. Бог сотворил все творение не из того, что есть, он просто из ничего взял и сотворил. 여러분, 창조는요 무에서 유를 창조하시는 것입니다. Что такое сотворение? Это то, что из ничего он сделал видимое. 여러분, 인간에게는 창조의 능력이 없어요. У человека нет силы сотворения. 여러분, 인간이 없는 데서 뭘 만듭니까? Вот как может человек из ничего что-то сделать? 아닙니다. 인간은 가지고 있는 것 가지고 무엇을 개발하는 거예요. Вот человек, он просто берет из того, что есть, и он это развивает. 발명하는 거예요. Он выявляет просто. 여러분, 에디슨이 많은 것을 발명했지요. Вот, значит, Эдисон много очень изобретений сделал. 여러분, 과학자는요 창조자가 아닙니다. Ученые не являются творцами. 있는 것을 발견한 거예요. Они просто выявляют то, что уже 여러분, существует. 전기를 발견해낸 거예요. Они выявили, что есть электричество. 여러분, 뉴턴은요 만유 인력을 이게 발견한 겁니다. Вот, значит, Ньютон, он вот свои законы, он просто выявил тоже. 이 땅에 많은 과학자들은 있는 것 가운데서 무엇을 개발해내지요. Но вот все, значит, ученые этого мира, они из того, что есть, они просто выявляют. 하나님은 지금도 이제 창조의 기적을 행하십니다. Но Бог и сегодня совершает чудеса сотворения. 여러분, 하나님은 분명 지금도 창조의 역사를 이루십니다. Бог и сегодня совершает действие сотворения. 여러분, 언제 하나님이 창조의 능력을 나타내셔요? Когда Бог проявляет свои силы сотворения? 누구를 통해서 창조의 역사를 나타내셔요? Ради кого Он проявляет действие сотворения? 여러분, 예수님을 통해서 창조의 기적을 행하셨잖아요. Бог через Иисуса совершает действие сотворения. 여러분, 예수님이 하나님으로 이 땅에 오셔서 이제 바람과 바다를 잔잔케 하셨잖아요. Ведь Иисус пришел на эту землю во плоти, и Он остановил море и ветры.
물로 포도주를 만들었잖아요. Ведь Он из воды сделал вино. 죽은 자를 살리셨잖아요. Мертвого оживил. 귀신을 쫓아냈잖아요. Бесов изгонял. 병자를 치유했잖아요. Больных исцелял. 믿는 자들에게 이런 표적이 따르리니 И сказал, что у верующих будет сопровождать 여러분 сие 예수 знамения. 믿는 자에게 이런 창조의 역사가 따르리니 Вот верующих в Иисуса будет сопровождать сие знамения. 여러분 예수 믿는 여러분을 통해서 지금도 창조의 역사가 И 나타난다니까. через вас, верующих в Иисуса, сегодня происходит действие сотворения. 여러분 예수님의 이름으로 지금도 귀신이 쫓겨납니다. И сегодня именем Иисуса бесы изгоняются. 여러분 귀신은 절대로 쫓겨나지 않습니다. Бесы ни в коем случае не убегают. 여러분 이 사단은 이 세상에 아무것도 겁내지 않습니다. Сатана никого не боится в этом мире. 왕도 겁내지 Он 않습니다. и царей не боится. 재벌도 겁내지 Он 않습니다. и богатого человека не боится. 여러분 이 세상에 사단에 겁내는 건 아무것도 없어요. Сатана никого не боится в этом мире. 여러분 사단이 누구를 겁냅니까? Кого боится сатана? 예수 이름을 겁내는 거예요. Он боится имени Иисуса. 여러분 예수 이름 앞에 벌벌 떨고 쫓겨나는 것이 흑암입니다. Вот власть тьмы, она просто дорожит и убегает от имени Иисуса. 여러분 정말로 지금도 하나님의 자녀인 여러분이 기도할 때 하나님은 창조의 역사를 И 이루십니다. сегодня, когда вы молитесь, являясь чадами Божьими, так и сегодня происходит действие сотворения. 그래서 기도하는 겁니다. Поэтому мы молимся. 여러분 초대교회가요 진짜 언약자고 기도할 때 하나님은 초대교회를 통해서 기적을 행하신 겁니다. Когда первая церковь, действительно церковь за завет молилась, тогда Бог через эту церковь совершал чудеса. 여러분 언약자분 모세를 통해서 하나님은 홍해를 가르쳤잖아요. Ведь Бог через Моисея, который делал за завет, Он разделил море. 그게 여러분 기적입니다. Но это же чудо. 하나님은 하늘에서 만나를 내리셨잖아요. Бог с неба давал манну. 여러분 불기둥 구름기둥으로 인도하셨잖아요. Ведь Он направлял израильский народ столпом огня. 여러분 여호수아 갈렙을 통해서 요단을 가르쳤잖아요. Ведь Он через Иисуса Навина Халева, Он разделил Иордан. 여리고를 무너뜨렸잖아요. Он разрушил Иерихонскую крепость. 여러분 하나님은요 지금도 하나님을 믿는 예수 믿는 여러분을 통해서 이런 기적을 행하시고 계십니다. Бог и сегодня через верующих в Иисуса, через вас совершает такие чудеса. 다시 말씀을 드립니다. 하나님은 창조의 하나님이십니다. И еще раз говорю, Бог это Бог сотворения. 창조의 기적을 행하시는 하나님이십니다. Это Бог, который совершает чудеса сотворения. 그러므로 성경에 나타난 이 기적은 하나님 편에서는 기적이지만은 인간 편에서 볼 땐 인간 편에서는 기적이지만은 사람 편에서 볼 때는 아무것도 아닙니다. Но вот те чудеса, которые описаны в Библии, вот с точки зрения людей это чудеса, с точки зрения Бога это ничего такого особенного нет. 그건 너무너무 당연한 거예요. Для Него это естественно происходит. 여러분 이 사실을 우리는 깨달아야 됩니다. Мы должны понять эту реальность. 그러면 이 하나님의 창조의 기적을 어떻게 우리가 이해할 수 있습니까? Тогда как мы можем понять это чудо сотворения Божьего? 왜냐하면 창조의 기적은요 우리의 이성으로 이해가 안 됩니다. Мы своим разумом это не можем понять. 아무리 여러분이 머리를 짜내도 이 하나님의 능력을 이해하려고 하면 이해가 안 됩니다. Как бы вы своим разумом не пытались понять вот Божье чудо, вы не сможете понять это. 이해가 되어서 믿어지는 게 아니에요. Мы верим из-за того, что нам это понятно. 여러분 하나님의 창조의 능력은 그저 믿는 것입니다. Сила сотворения это то, что мы просто верим в это. 사실대로 믿는 것입니다. Мы просто реально верим в это. 그러면 이 창조의 능력이 어떻게 나타나는가? Тогда как проявляется эта сила сотворения? 여러분 이 창조의 능력이 지금도 분명히 나타납니다. И сегодня точно эта сила сотворения проявляется. 여러분 이 창조의 능력은 지금도 말씀을 통해서 И 나타납니다. сегодня она проявляется каким образом? Через Слово Божие. 여러분이 11서 4장 12절 말씀을 우리가 잘 아시죠? Вы же хорошо знаете к Евреям 4:12. 하나님의 말씀은 살았고 능력이 있다고 그랬습니다. Сказано, что Слово Божие живо и действенно. 자위는 낯선 어떤 검보다 예리하다 그랬습니다. Что оно острее всякого меча обоюдоострого. 우리의 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼갠다 그랬습니다. Она доходит до разделения души и духа, суставы мозгов, судит суставы мозгов. 여러분 하나님의 창조의 역사는 지금도 말씀을 통해서 역사하셔요. И сегодня Божье действие сотворения происходит через Слово Божие. 여러분 아골 골짜기에 마른 뼈들로 가득 찼습니다. Вот, значит, было на долине такой израильской, было много сухих костей. 하나님께서 에스겔에게 아골 골짜기의 뼈들을 보여주셨습니다. Бог показал вот эти кости, которые были на долине этой. 여러분 아골 골짜기의 마른 뼈는 이스라엘 백성들의 영적인 И 상태였습니다. вот это было, вот эти сухие кости были, это духовное состояние израильского народа. 하나님께서 에스겔에게 이 뼈들이 능히 살기느냐고 물었습니다. И Господь спросил Иезекииля, а живут ли сии кости? 여러분 에스겔이 뭐라고 말합니까? Что говорит Иезекииль?
하신다고 그랬습니다. Он сказал, если ты, Господь, захочешь, то это возможно. 말씀을 대언하라 그랬습니다. Он сказал, скажи слово. 이 말씀을 대언하니까 막 뼈가 붙습니다. И когда он сказал слово, тогда кости стали сближаться. 또 말씀을 대언하니까 이 뼈에 살이 А 붙습니다. когда он снова стал пророчество, стали нарастать мышцы, кости, мясо. 또 말씀을 대언하니까 거기에 생기가 들어갑니다. И еще раз сказал слово, и жизнь вошла в них. 그래서 큰 군대를 이뤘다 그랬습니다. И возникло великое полчище. 여러분의 영의 눈을 가지고 이 세상을 볼 때에 이 세상은 아골 골짜기의 마른 뼈와 같습니다. Когда вы духовным глазами посмотрите на этот мир, этот мир похож вот на эти кости. сухие. 저나 여러분이나 우리가 말씀을 받기 이전에는 우리가 아골 골짜기의 마른 뼈와 같았습니다. Вот мы тоже с вами, до тех пор, пока вы не приняли благую весть, мы были как эти сухие кости. 아무 소망이 없었습니다. Никакой надежды у нас не было. 아무런 미래가 없었습니다. Никакого будущего не было. 어디서 왔으며 무엇 때문에 사느며 어디로 가는지는 몰랐습니다. Мы не знали, откуда мы появились, ради чего живем и куда уходим. 그런데 하나님께서 우리에게 이 주의 종을 통해서 말씀을 주셨어요. Но Бог через раба Божьего дал нам слово. 여러분 이 생명의 말씀이 우리에게 임했습니다. И это слово жизни снизошло на нас. 여러분 이 생명의 말씀이 이제 우리의 영혼에 임한 И 겁니다. вот это слово жизни, оно снизошло на наш дух. 여러분의 마음에 임한 거요. Оно пришло в вашу душу, в ваше сердце. 여러분의 혼에 임한 겁니다. Оно пришло в ваш дух. 그러므로 우리가 우리의 영이 상해 된 겁니다. И наш дух ожил. 우리의 혼이 산 거요. Наш дух ожил. 우리의 정신이 산 겁니다. Наш разум ожил. 우리의 생각이 산 거요. Наши мысли ожили. 그래서 우리가 십자가의 군대가 된 겁니다. И мы стали воинами Христа. 여러분이 사할린 반석교회가 이제 그야말로 이 지역을 살리는 큰 군대가 된 겁니다. Сахалинская церковь Скала является большим воинством, которое оживит этот район. 하나님은 지금도 창조의 역사를 이루십니다. Бог и сегодня совершает действия сотворения. 이제 말씀을 통해서 하나님이 역사를 이루셔요. Бог действия свои совершает через Слово Свое. 여러분, 여러분에게 이미 하나님의 말씀이 임한 줄 믿습니다. Я верю, что на вас уже снизошло Слово Божие. 오늘도 하나님의 말씀이 여러분에게 임하는 순간에 창조의 역사는 나타납니다. И в момент, когда уже снисходит на вас Слово Божие, происходит действие сотворения. 하나님이 우리에게 주신 예수 그리스도 이 언약을 통해서 이 창조의 역사가 일어납니다. Вот через Иисуса Христа, через завет Иисус Христос в нас происходит действие сотворения. 그러므로 여러분은 이 언약을 굳게 붙잡아야 됩니다. Тогда вам нужно крепко взяться за этот завет. 여러분 예수 그리스도 이 언약이 뭡니까? Что означает завет Иисус Христос? 여러분 예수 그리스도는 창세기 3장 문제를 해결하신 메시아십니다. Иисус Христос это Мессия, который решил проблему бытия 3 главы. 여러분 인간의 모든 죄를 해결하신 참 제사장이 Он 되십니다. является истинным первосвященником, который решил проблему грехов всего человечества. 여러분 사단을 멸하신 참된 왕이 되십니다. Он является истинным царем, который разрушил дело дел, сокрушил сатану. 이제 하나님 만나는 길 되시는 참 선지자가 Он 되십니다. является истинным пророком, который открыл путь встречи с Богом. 여러분 인간의 모든 죄 문제를 어떻게 해결하셨어요? Каким образом он решил проблему всех грехов человечества? 여러분 십자가에서 우리의 모든 죄와 저주를 해결하셨습니다. Он на кресте разрешил проблему всех наших грехов и проклятий. 죽은 자 가운데서 부활하셨습니다. Он воскрес из мертвых. 이제 부활하신 주님이 이 성령으로 여러분 안에 임하셨습니다. И теперь воскресший Господь, Он пребывает вместе с вами Духом Святым. 성령은 여러분을 인도하십니다. Дух Святой пребывает в вас, Он направляет вас. 여러분 예수 이름으로 기도하면 성령 충만 받습니다. Если вы будете молиться во имя Иисуса Христа, будете получать преисполнение Святого Духа. 여러분 성령 충만 받으면 우리에게 증거가 옵니다. А если мы получим преисполнение Святого Духа, то к нам приходит свидетельство. 여러분 이 증거를 가지고 우리는 전 세계에 이게 그리스도의 증인으로 서는 И 것입니다. теперь, взявшись за эти свидетельства, мы по всему миру стаем свидетелями Иисуса Христа. 여러분 증인으로서 전 세계의 복음을 증거하는 И 것입니다. вот вы являетесь свидетелем теперь по всему миру, свидетельствуйте благую весть. 그게 바로 세계 복음화예요. Вот это называется всемирная евангелизация. 여러분 이게 바로 언약입니다. Вот это является заветом. 여러분 이 언약을 굳게 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы крепко взялись за этот завет. 여러분의 삶의 방향을 세계 복음화에 맞추셔야 됩니다. Я желаю, чтобы вы свою жизнь совместили со всемирной евангелизацией. Аминь. 여러분 성부 하나님의 사역이 어떻게 진행되었습니까? Каким образом происходит служение Бога Отца? 여러분 성부 하나님의 사역이 어떻게 구체적으로 이제 진행됩니까? Каким образом мы можем познать служение Бога Отца? 예배서서 1장 3절부터 10절입니다. Ефесянам 1 глава с 3 по 10 стихи. 예수 그리스도 안에서입니다.
Во Иисусе Христе это совершается. 예수 그리스도를 통해서입니다. Он через Иисуса Христа все совершает. 예수 그리스도 안에서 예수 그리스도를 통해서 Во Христе Иисусе и через Иисуса Христа. 하나님의 사역은 그대로 진행됩니다. Божье служение происходит вот таким образом. 여러분 예수 그리스도로 말미암아 하나님의 창조의 역사가 나타납니다. Через Иисуса Христа происходит действие сотворения Божьего. 두 번째로 Второе. 창조의 범위입니다. 창조의 범위, 창조의 어디까지 하나님이 창조하시는가? Пределы сотворения. 이 세상에 하나님이 창조하지 않은 것이 없습니다. В этом мире нет ничего не сотворенного Богом. 여러분 모든 만물을 하나님이 창조하셨어요. Все, что во этой вселенной есть, все сотворено Богом. 그러므로 모든 만물의 주권은 하나님에게 있습니다. Тогда власть над всем творением принадлежит Богу. 인간에게 주권이 있는 게 아닙니다. У человека нет власти. 인간은 주인이 아니에요. Человек не является хозяином. 여러분의 주인은 여러분이 아닙니다. Хозяином вашей жизни не являетесь вы сами. 여러분이 사할린 땅의 주인은 러시아 사람이 아닙니다. Вот хозяином Сахалинской земли не являются россияне. 우리 한국 땅도 한국 사람 땅이 아닙니다. И Южная Корея тоже не является собственностью южнокорейцев. 여러분 이 땅의 주인은 하나님이십니다. Хозяином этой земли является Бог. 우리는 청직이에요. А мы просто домоправители. 우리는 이 땅에 사는 동안 하나님이 주신 땅을 관리하는 관리인이에요. Мы просто домоправители, которые пока живем на этой земле, мы управляющие, вот пока живем на этой земле. 우리는 이 세상에 태어날 때에 빈손으로 왔습니다. Мы, когда пришли в этот мир, мы пришли с пустыми руками. 알몸으로 왔어요. Мы просто голым телом пришли. 갈 때도 그냥 갑니다. И когда уходим, мы тоже уходим просто так. 아무것도 가지고 갈 수가 없어요. Мы ничего не можем взять с собой. 그러므로 모든 만물의 주인이 하나님이요 그 주권도 하나님에게 있다고 하는 사실. Тогда все творение является сотворено Богом, и власть над всем творением принадлежит Богу. 여러분 유대인들은요 이 청지기 사상에 아주 절두철미합니다. У иудеев вот это, то, что они вот домоправители Божьи, да, это у них очень глубоко засело. 제가 그 유대인에 대한 책을 며칠 동안 봤습니다. Я читал несколько дней книгу об иудеях. 지금 전 세계 경제를 쥐고 있는 사람은 유대인입니다. Вот сейчас экономика всего мира управляет иудеи. 여러분 미국 경제가 지금 누구 손에 있느냐면은 유대인의 손에 있습니다. Как вы думаете, в чьих руках экономика Америки? Она в руках иудеев. 여러분 미국의 모든 그 경제를 누가 쥐고 있느냐면은 실제적으로 유대인이 쥐고 있어요. Кто держит экономику всей Америки? Реально держит это иудеи. 여러분 미국의 금융을 누가 쥐고 있느냐? 유대인이 쥐고 있습니다. Кто держит золото всей Америки? Держит иудеи. 여러분 미국의 모든 그런 석유 유통을 누가 쥐고 있느냐? 유대인이 쥐고 있다. Кто вот, значит, все нефтяные вот эти промыслы держит в своих руках? Иудеи. 여러분이 잘 아는 록펠러도 유대인입니다. И Рокфеллер, которого вы хорошо знаете, это тоже иудеи. 여러분 유대인들은요 실제적으로 경제적으로 많은 축복을 받았습니다. Иудеи, на самом деле, реально, они в материальном плане получили большое благословение. 그러나 그들은 많은 돈을 벌어가지고 자기 자신만을 위해서 쓰지 않습니다. Но они, заработав много денег, они не используют только ради себя. 이 사람들은요 실제적으로 법적으로 이제 번 돈에서 일부를 사에다가 환원을 합니다. И они вот, значит, по закону, значит, у них такой закон, что какую-то часть они отправляют куда-то. 그것은요 누가 강요해서 하는 게 아니고 그건 당연시 되어 있어요. Это не то, чтобы из-за того, что кто-то говорит, это естественно для них. 그런 록펠러 같은 사람은요 엄청난 재산을 사에다 환원을 했어요. И вот, значит, Рокфеллер, он огромную, значит, сумму он вкладывал. 어마어마하게 많은 교회를 졌습니다. И он построил много церквей. 이제 미국에 엄청난 대학을 많이 세웠어요. Он поставил много вузов в Америке. 이제 그것이 유대인들이 가지고 있는 청지기관이에요. Вот это вот понятие, значит, управления, о том, как управлять, это понятие иудеев. 내가 가지고 있는 것은 내게 아니라는 거예요. То есть они говорят, то, что я имею, это не мое. 주인은 하나님이라는 겁니다. Хозяином является Бог. 하나님의 것인데
내가 관리하는 관리인이라는 거예요. И так как это Божье, я просто являюсь управляющим этим. 그게 청직이라는 겁니다. То есть управляющий. 그럼 청직이면 이제 마땅히 그 주인의 뜻대로 그걸 써야 되지요. А раз я управляющий просто, то я должен по воле Господней это использовать. 그래서 하나님은요 유대인들을 축복하셨다고 하는 이유가 되겠지요. И в этом причина того, что Бог благословляет иудеев. 여러분 학문 가운데는 진화론이 있습니다. Есть вот из, значит, учения такое теория эволюции. 여러분 진화론이 뭡니까? Что такое теория эволюции? 여러분 찰스 다윈이 진화론을 만들어냈지요. Ведь это, значит, придумал Чарльз Дарвин. 여러분 진화론이라고 하는 것은 원숭이가 사람 되었다는 겁니다. По теории, значит, эволюции обезьяна стала человеком. 여러분 영국에서 찰스 다윈이 이 진화론을 만들어냈습니다. Вот он жил в Англии, и он вот это, значит, от него появилась эта теория эволюции. 지금 독일 같은 경우에는 하나님을 안 믿습니다. А в такой стране, как Германия, сейчас практически не верят в Бога. 하나님에 대해서 이야기하면요 정신 나간 사람으로 취급을 받습니다. Когда кто-то говорит о Боге, они на него смотрят как на сумасшедшего. 하나님 하지 말라. Не говори про Бога. 하나님 없다. Бога нет. 하나님 안 믿습니다. Они не верят в Бога. 여러분 지금 독일이 어떻게 됐습니까? Вот сейчас что происходит с Германией? 지금 유럽이 어떻게 됐습니까? Сейчас что произошло с Европой? 말도 못하기 어렵습니다. Настолько трудно, что трудно передать словами. 여러분 영적인 문제가 보통 심각한 게 아닙니다. Духовная проблема не просто серьезная. 여러분 마약 문제로 많은 청소년들이 지금 수록에 빠져 있습니다. Сейчас много молодежи, они просто вот в наркомании находятся. 여러분 왜 그렇습니까? Почему так происходит? 하나님의 창조를 안 믿는 겁니다. Потому что они не верят в Божье сотворение. 지금요 전 세계의 이 학교에서 실제적으로 진화론을 가르친다니까. Теперь по всему миру в школах учат теорию эволюции. 하나님이 인간을 하나님의 형상대로 창조하셨다고 그랬는데 진화론에서는 원숭이가 진화돼서 사람 됐다는 거예요. Сказано, что Бог сотворил человека по образу и подобию своему, а в теории эволюции говорится, что обезьяна стала человеком. 여러분 다윈의 진화론에서 공산주의 이론이 나온 겁니다. Вот из теории эволюции Дарвина вышла и коммунистическая идеология. 여러분 공산주의 이론이 뭡니까? Что такое коммунистическая идеология? 하나님 없다. Бога нет. 신은 죽었다. Бог умер. 모든 만물은 물질일 뿐이다. Все творение это только материальное. 단순히 인간은 짐승일 뿐이다. А человек просто как только живут здесь, значит, животные и люди. 여러분 개나 돼지나 사람이나 똑같습니다. Что люди, что собаки, что значит кошки, что эти самые свиньи одинаковые. 그러니까 인권이 중요하지 않아요. Для них не важно вот там какая-то власть. 그래 인간을 막 무시하는 거예요. Они просто, то есть они не ценят человека, да? И вот когда теория эволюции, и поэтому они не ценят человека. 막 인권을 착취하는 것입니다. То есть вот человеческую власть они отвергают. 사람을 무자비하게 막 살해하는 것입니다. И поэтому просто без разбора могут убивать человека. 이처럼 창조의 능력을 믿지 못할 때 이 무서운 이런 이 진화론이 이 세계를 막 지배하는 것입니다. И точно так, вот настолько, значит, теория эволюции, которая не признает Творца, Бога Творца, вот такие дела совершает. 시간을 만들어내신 분이 누구냐? 하나님이십니다. Кто творец времени? Это Бог. 하나님은 처음이 되십니다. Бог это начало. 하나님은 마지막이 되십니다. Бог конец. 하나님은 알파 오메가가 되세요. Бог это альфа и омега. 여러분 처음이 되시고 나중 되신 분이 하나님이십니다. Бог это тот, который в начале был и который будет в конце. 여러분 이 시간이 누구 손에 있느냐? 하나님의 손에 В 있습니다. чьих руках время? В руках Божьих. 하나님은 시간과 역사의 주인공이 되십니다. Бог главное действующее лицо истории и всего времени. 여러분 우리는요 하나님의 중요한 이 시간 속에 사는 겁니다. Мы живем в важном Божьем времени. 여러분 하나님은 시간의 하나님이시고 또 역사를 주관하시는 분이 하나님이십니다. Бог тот, который управляет временем, и тот, который управляет всей историей. 세 번째로 창조의 원리를 잘 아셔야 됩니다. Третье, мы должны хорошо знать принцип сотворения. 이미 우리는 창조의 원리를 잘 알고 있지요. Мы уже хорошо знаем принцип сотворения. 여러분 창조의 원리는요 생명의 원리입니다. Принцип сотворения это принцип жизни. 생명의 원리. Принцип жизни. 이 생명의 원리가 뭐냐? В чем заключается принцип жизни? 모든 만물은 창조의 원리를 떠나서는 살 수가 없어요. Все творения, значит, вот выйдя из принципа сотворения, не могут жить. 여러분 인간의 창조 원리가 뭡니까? В чем принцип сотворения человека? 여러분 인간의 창조 원리는
하나님의 형상대로 짐을 받았습니다. Принцип сотворения человека заключается в том, что Бог, значит, сотворил человека по образу и подобию Божьему. 영적인 존재라는 말입니다. То есть он является духовным существом. 이게요 얼마나 중요한 단어인지 모릅니다. И это очень важное слово. 여러분 인간은 영적인 존재예요. Человек является духовным существом. 짐승은 영적인 존재가 아닙니다. Но звери и животные не являются духовным существом. 여러분 개나 돼지는요 영적인 존재가 아니에요. Допустим, собаки или свиньи, они не являются духовными существами. 그렇기 때문에 개나 돼지는 마음껏 잡아먹어도 돼요. Поэтому и свинью, и собаку можно просто съедать, и ничего не будет. 그러나 인간은 영적인 존재이기 때문에 절대로 인간은요 살해하면 안 됩니다. Но человек является духовным существом, и поэтому ни в коем случае нельзя убивать его. 인간을 마음대로 죽이면 안 됩니다. Мы не должны по своей воле убивать людей. 그건 살인이 되는 거예요. Тогда это убийство является. 그러나 개나 돼지를 죽이는 게 살인이 아닙니다. А когда мы убиваем собаку там, или свинью, это не является убийством. 분명 하나님은 이 땅의 모든 것을 다스리고 정복하라 그랬습니다. Бог сказал, все, значит, управляйте, владычествуйте всем, что на этой земле. 모든 만물은 인간이 마음대로 다스릴 수 있습니다. То есть всем творением человек как хочет может управлять. 그러나 인간은 영적인 존재이기 때문에 절대로 인간을 죽이면 안 됩니다. Но человек является духовным существом, поэтому ни в коем случае нельзя убивать человека. 그러므로 제가 말씀드렸는데 유물론은 성경적이 아니에요. И вот поэтому вот то, что, о чем я говорил, это не является, материализм не является, значит, библейским. 그러면 인간의 존재가 뭡니까? Тогда в чем сущность человека? 여러분 인간의 존재는요 하나님과 함께하는 존재예요. Вот он, какое творение человек? То есть он, то творение, которое живет вместе с Богом. 여러분 이게 임마누엘입니다. Это Иммануил. 하나님 함께하는 존재. Он является существом, с которым 하나님의 인도받는 존재로. Он тот, который получает водительство Божие. 그분의 은혜를 받는 존재로. Это тот, который должен обязательно получать благодать Божию. 여러분 이게 인간입니다. Вот этот человек. 반드시 인간은 하나님과 함께 해야 됩니다. Человек обязательно должен быть вместе с Богом. 그분의 인도를 받아야 돼요. Он должен получать его водительство. 그분의 은혜를 받아야 돼요. Он должен получать его благодать. 여러분 많은 짐승들을 봤지요. Вы видели многих животных и зверей. 여러분 짐승은요 어떤 짐승은 태어나자마자 막 걷습니다. Есть такие животные, которые только родились, и они уже бегают. 저는 동물왕국을 자주 보거든요. Я часто хожу в зоопарк. 막 이게 이동하면서 막 새끼를 낳습니다. И смотришь, вот так они очень много рождают детенышей. 그럼 뭐 빨아주면요 같이 또 그냥 같이 걸어요. И потом вот только родился, бывает, и сразу идут вместе. 그리고요 이 짐승은 길을 잘 찾습니다. И вот животные, они хорошо находят дорогу. 철새가요 어떻게 하라는지 그 먼 거리를 이렇게 왔다 갔다 하죠. Вот каким образом они узнают это, ну, длительное расстояние, туда-сюда вот ходят. 여러분 그 연어입니까? Вот, 연어는요 꼭 자기가 태어난 대로 온다 그러잖아요. вот горбуша, она обязательно возвращается на то место, где она, значит, образовала, где она родилась. 누가 가르쳐주지도 않았는데 자기가 알 깐 곳으로 또 돌아오잖아요. Никто ей не указывает, но она именно возвращается на то место, где она из икринки превратилась в рыбу. 근데 인간은요 인간 스스로 길을 모릅니다. А человек вот сам не знает дороги своей. 아무리 훌륭한 영웅도 인생은 어디서 왔으며 무엇 때문에 살며 어디로 가는지를 몰라. Какой бы знаменитый, какой бы герой не был, он не знает, откуда он родился, откуда он появился, ради чего он живет и куда он идет. 인간의 주인이 누군지 몰라. Человек не знает, вот, кто хозяин его жизни. 아무리 훌륭한 사람도 이 땅에 태어나자마자 혼자 사는 사람은 없어요. Какой бы выдающийся человек не был, нет такого человека, который родился и сам самостоятельно может жить. 여러분 인간이 이 땅에 태어나자마자 그저 내버려 뒀는데 스스로 일어나 걷습니까? Вот человека, вот родили его, если, да, какой бы он выдающийся не был, что он встал, соскочил и сам побежал, что это делает, живет. 그런 사람은 없습니다. Таких людей нет. 여러분 태어나자마자 어머니의 손길이 필요합니다. Вот если мы рождаемся, нам нужны руки матери. 계속 벌살펴줘야 돼요. Постоянно нужно, чтобы кто-то помогал. 걸어다닐 때까지. До тех пор, пока он не начнет ходить. 그러면서 성인이 될 때까지. До тех пор, пока он не станет взрослым. 여러분 성인이 돼도 우리 인간은 혼자 살 수 있는 존재가 아닙니다. И даже если он становится взрослым, и то человек не может сам по себе жить. 우리 인간은요 하나님의 은혜가 필요합니다. Нам, людям, обязательно нужна Божья благодать. 그분의 인도가 필요합니다. Нам нужна обязательно 그분의 도움이 필요한 게 Нам 인간이에요. нужна обязательно Божья помощь. Это 여러분 человек. 인간의 문제가 어디서부터 왔어요? Откуда пришли проблемы человеческой жизни? 여러분 인간의 주인이 하나님인데 하나님 떠나서 죄 가운데 빠짐으로 인해서 문제가 온 거예요. Ведь хозяин жизни является Бог, но он ушел от Бога и впал в грех. 하나님의 인도를 받아야 되는데 인간이 사단의 인도를 받음으로 영적인 문제가 오는 거예요.
Человек должен получать водительство Божие, но он получил водительство сатанинское, и пришла духовная проблема. 이런 사단이 인간을 지고 인간으로 하고 무상숭배하고 구타게 하고 점치게 하고 고사지내게 하면서 영적인 문제를 주는 И вот 겁니다. сатана взял человека в свою власть, и он заставляет человека заниматься идолопоклонством, различные жертвы приносить и так далее, и приводит к духовной 막 проблеме. 정신 문제를 주고 네. 인간을 타락시키는 것입니다. Психические проблемы и приводит к грехопадению человека. 이게 인간의 실존이에요. Вот это реальная сущность человека. 그러므로 여러분이 예수 그리스도를 통해서 하나님이 여러분과 함께 하신다고 하는 것은 보통 축복이 아닙니다. Тогда то, что мы через Иисуса Христа Бог пребывает вместе с нами, это непростое благословение. 여러분 임마누엘은 하나님이 여러분과 함께 하시는 것입니다. Эммануил это означает, что Бог вместе с нами. 여러분 예수 그리스도를 이 땅에 보내신 것은 예수 믿음으로 하나님 함께 하도록 Бог послал на эту землю Иисуса Христа, чтобы мы поверим в Иисуса Христа, чтобы мы пребывали вместе с Богом, 하나님의 인도를 받도록 чтобы мы получали водительство Божие, 계속해서 그분의 은혜를 받도록. чтобы мы постоянно получали благодать Божию. 그래서 여러분 시편 23편에서 다윗은 뭐라고 고백합니까? В Псалме 22 Давид исповедует. 여러분 다윗이여 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없다 그랬습니다. Он сказал, что Господь пастырь мой, и я ни в чем не буду нуждаться. 여러분 인간의 목자가 누구예요? Кто является пастырем человеческого? Человек. 하나님이 하나님. Бог. Аминь. Аминь. 우리 인간은 하나님의 인도를 받지 못하면 양처럼 길을 못 찾아요. Если человек не получает водительство Божие, он как овца не может найти дорогу. 여러분 많은 짐승 가운데 양은요 길을 못 찾아요. Вот среди многих животных овца не может находить дорогу. 반드시 양은 목자의 인도를 받아야 돼요. Овцы должны обязательно получать водительство пастыря. 우리는 양입니다. Мы овцы. 우리는 하나님의 인도를 받아야 살 수 있는 양이에요. Мы овцы, которые должны обязательно получать водительство Божие. Аминь. 여러분 인간은 하나님과 함께 해야 되고 그분의 인도를 받아야 됩니다. Человек должен быть обязательно вместе с Богом и должен получать его водительство. 반드시 그분의 은혜를 힘입어야 됩니다. Обязательно мы должны обретать силу через его благодать. 여러분 하나님이 인간과 함께 하시는 것이 최고의 축복이에요. Высшим благословением является то, что Бог пребывает вместе с человеком. 물고기는 어디 삽니까? Рыба где должна жить? 물고기는 당연히 물에 살아야 됩니다. Естественно, в воде. 여러분 새는요 공중을 날아야 됩니다. А птица, она должна летать в воздухе. 나무는 땅에 뿌리를 두고 살아야 됩니다. А дерево должно корнями в земле жить. 여러분 인간은 영혼 가진 존재이기 때문에 하나님과 함께 해야 됩니다. А человек является духовным существом, поэтому он обязательно должен жить вместе с Богом. 여러분 에덴 동산에서의 선악과는요 단순한 약속이 아니고 생명의 약속이에요. Вот завет, который был заключен в этом саду, о деле познания добра и зла, это не было простым договором. Это было договором жизни. 그래서 생명언약이에요. И поэтому это был завет с жизнью. 생명을 계속 유지할 수 있는 이제 중요한 언약입니다. Это был очень ценный завет, за который можно постоянно поддерживать жизнь. 네 번째로 우리는 창조의 비밀을 다시 한번 확인하셔야 됩니다. В-четвертых, мы должны еще раз выявить тайну сотворения. 여러분 하나님이 인간을 창조하기 위해서 먼저 계획을 세우셨습니다. Бог сначала запланировал сотворить человека. 여러분 창세기 1장 26절 하나님의 창조의 계획입니다. Бытие 1.26 это Божий план сотворения человека. 여러분 창세기 1장 26절 한번 보겠습니다. Мы посмотрим 26 главу, 26 стих. 이것은 하나님이 인간을 하나님의 형상대로 창조하실 계획을 말씀하시는 Здесь 것입니다. говорится о плане, который Бог имел, чтобы сотворить человека. 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 그로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하자 하시고 그랬습니다. И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему и по подобию нашему, и дал владычествовать они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всей землей, и над всеми гадами, пресмыкающимися по земле. 여러분 인간은 하나님의 형상대로 창조하실 것을 삼위 하나님이 이렇게 이제 계획하시죠. Вот триединый Бог, Он запланировал сотворить человека по образу и подобию своему. 그리고 창세기 1장 27절에 보면 계획대로 하나님의 계획대로 인간을 И 창조하셨어요. Бытие 1.27 в соответствии с планом своим Он сотворил человека. 아무렇게나 창조하신 것이 아니고 계획대로. Он не сотворил просто так, Он сотворил по плану своему. 그러면 남자와 여자를 하나님의 형상대로 창조하셨습니다. Он сотворил мужчину и женщину по образу и подобию Божьему. 여러분 남자와 여자가 다른 게 아닙니다. Вот мужчина и женщина, они чем отличаются? 남자도 하나님의 형상, 여자도 하나님의 형상. Они ничем отличаются, и мужчина является образом Божьим, и женщина является образом Божьим.
똑같은 영혼을 То 가졌습니다. есть одинаковый дух они имеют. 다르지 않습니다. Они не отличаются. 차별이 있는 게 아니에요. Нет разницы перед Богом. 남자 여자가 차별이 없습니다. Перед Богом нет разницы мужчин и женщин. 역할이 다를 뿐이에요. Только разная роль у них. 남자 역할과 여자의 역할이 다를 뿐이지, 그죠? 남자는 하나님의 형상이 있고 여자는 하나님의 형상이 없다. 그 말은 틀린 말입니다. То есть просто у них разная роль. А если кто-то говорит, что у мужчин есть образ Божий, а у женщин нет образа Божьего, это неправильные слова. 그럼 창세기 1장 28절에 보면 창조의 중심이 누구냐? И Бытие 1.28, кто является центром творения? 창조의 중심이 인간입니다. Центром творения является человек. 여러분, 인간이요, 모든 이제 창조물의 중심이에요. Человек это центр всего творения. 하나님이 창조하신 모든 창조물 가운데 어디에다가 제일 큰 관심을 두셨어요? Вот Бог в каком творении больше всего заинтересован из всех творений, которые Он сотворил? 여러분, 하나님이 짐승에게 관심을 두셨어요? Что, у Бога заинтересован в зверях, что ли? 하나님이 태양에다가 관심을 Или 두셨어요? у Бога заинтересован в солнце? 하나님이 이 달에다가 관심을 두셨어요? Или у Бога заинтересован в каком-то мосте, который Он сотворил? 아닙니다. Нет. 하나님의 최고의 관심은요, 인간이에요, 인간. Высшая заинтересованность Бога это человек. 여러분, 하나님은 인간을 중심으로 해서 모든 만물을 창조하신 거예요. И Бог основывается на человеке, сотворил все ради человека. То есть. 여러분, 하나님의 최고의 관심은 인간이에요. Поэтому Божья высшая заинтересованность в человеке. 그렇다면 인간의 관심이 누가 돼야 돼요? Тогда в чем должна быть заинтересованность человека? 여러분의 관심이 누가 돼야 돼요? Тогда ваша заинтересованность на ком должна быть? 마땅히 하나님. Естественно, на Боге должна быть. 마땅히 우리의 관심이 하나님. Естественно, наша заинтересованность должна быть на Боге. 우리의 경배의 대상이 하나님. Это он является объектом нашего 오직 поклонения. 하나님의 영광. Только ради славы Божьей. 여러분, 하나님의 영광을 위해서 살아가는 거예요. Мы живем теперь ради славы 먹든지 Божьей. 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서. Едим ли, пьем или что-то другое делаем, мы должны делать ради славы Божьей. 그럼 어떻게 하는 게 하나님께 영광이 되는 겁니까? Тогда каким образом мы должны жить, чтобы это было славой Божьей? 여러분, 예수님 잘 믿고 그저 하나님의 인도받으면 됩니다. Нам достаточно хорошо верить в Иисуса и получать водительство Божье. 하나님께 여러분 생을 맡기는 거예요. Мы просто своей жизни предоставляем Богу. 하나님이 주시는 은혜를 힘입는 겁니다. Мы просто обретаем благодать от Бога, который Бог дает. 하나님의 능력을 힘입는 Мы 것입니다. постоянно просто облачаемся в силу Божию. 여러분, 영육간에 힘을 얻는 것입니다. Нам нужно духовно и физически обретать силы. 우리의 대적을 알고 영적인 싸움을 싸우는 것입니다. И зная, кто наш враг, вести духовную брань. 여러분, 이 땅에 죽어가는 많은 사람들을 이게 이제 인도하는 거예요. 전도하는 거예요. Вот мы многих людей, которые живут на земле, проповедуем. 그래서 이 땅에 하나님의 나라를 점점 И 확장시키는 거예요. таким образом мы постоянно расширяем Царство Божие. 잃어버렸던 사람들을 막 찾아내는 것입니다. Мы находим тех людей, которые были потеряны. 그건 하나님이 여러분을 통해서 하시는 일이에요. Это то дело, которое Бог через нас хочет совершить. 여러분, 이 일을 통해서 하나님의 영광을 거두십니다. И вот через это Бог принимает славу. 마지막 결론입니다. И последнее заключение. 여러분, 예수 그리스도로 말미암아 창세기 1장 27절 28절 회복됐어요. Через Иисуса Христа произошло восстановление Бытия 1 глава 27-28 стиха. 예수 믿음으로 우리는 하나님의 형상이 회복됐어요. Мы поверили в Иисуса, у нас восстановился образ и подобие Божие. 하나님의 자녀가 되었어요. Мы стали чадами Божьими. 우리는 이 세상, 이 만물을 지배하는 만물의 영장입니다. Мы теперь являемся венцом творения, которое управляет этим миром. 그러면 역사적으로 보세요. Тогда посмотрите с точки зрения истории. 진짜 예수 믿는 가정과 가문과 국가를 보세요. Посмотрите на верующую семью, на, значит, род и на страну. 거지된 그런 예가 없습니다. Не было ни одного, чтобы они были нищими. 진짜 예수 믿고 하나님의 형상이 회복된 그 나라를 하나님은 세계 최대 강국으로 축복하신 거예요. Бог действительно благословляет, что она становится великой страной, такая страна, которая верит в Иисуса и действительно поклоняется Ему. 여러분, 예수 믿고 하나님의 자녀의 신분을 회복할 때 하나님은 여러분 때문에 이 살인을 축복하십니다. Когда вы, поверив в Иисуса, восстановитесь в статусе Божьем, как чадо Божие, то Бог через вас оживит Сахалин. 여러분, 이제는요, 마음껏 하나님의 주신 이 축복을 누리시기 바랍니다. Теперь нам нужно в полной мере пожинать благословение, данное Богом. 여러분, 하나님의 자녀답게 사시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы жили, чтобы мы жили, как подобает чадам Божьим. 생육하고 번성하며 다스리면서 정복하시기 바랍니다. Плодитесь, умножайтесь, наполняйте и владычествуйте всем. 세계복음의 축복을 누리시기 바랍니다. Пожинайте благословение всемирной евангелизации. 그게 하나님의 뜻이에요. Это Божья воля. 하나님은 예수 그리스도를 통해서
하나님의 형상을 회복시켰습니다. Бог через Иисуса Христа восстановил образ и подобие Божие. 이제 우리는요, 이 하나님의 형상, 회복된 형상을 가지고 세계를 정복해야 됩니다. И мы теперь, вот, имея этот образ и подобие Божие, должны завоевать весь мир. 무기를 가지고 정복하는 것이 아니고 복음을 가지고 Не 정복하는 силой оружия, но благой вестью. 그게 세계복음합니다. Это называется всемирная евангелизация. 여러분 이 축복, 창조의 축복이 여러분에게 지금부터 영원토록 함께 하시기를 주 예수 이름으로 Я 축복합니다. именем Господа благословляю, чтобы вот это благословение сотворения вовеки пребывало вместе с вами. 기도하겠습니다. Будем молиться. 창조의 하나님 은혜를 Бог 감사합니다. Творец, мы благодарим Тебя за благодать Твою. 예수 그리스도를 통해서 하나님의 형상이 회복되게 하심을 감사합니다. Мы благодарим Тебя за то, что Ты через Иисуса Христа восстановил нас в образе и подобие. 이 땅을 다스리며 정복하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы могли владычествовать и управлять этим миром. 세육하고 번성하게 하여 Благослови, чтобы 주옵소서. мы могли плодиться и размножаться. 이제 우리 반석교회 성도들 때문에 이 살인이 축복의 땅이 되게 하여 Господь, 주옵소서. благослови, чтобы из-за святых церкви Скала, Сахалин, Господь, Отец мой, 여기에서 получил благословение. 그리스도의 빛을 비추게 하여 Благослови, 주옵소서. чтобы здесь мы могли светить светом Иисуса Христа. 정말 우리가 여기에서 그리스도의 빛을 비출 때에 원망에서 많은 사람들이 은금을 싣고 올 줄로 믿습니다. Господь, мы верим, что когда мы будем здесь светить светом, то со всех стран, Господь, Отец мой, многие люди придут с золотом. 이 중요한 사실을 분명하게 확인하게 하여 주옵소서. Господь, помоги нам эту важную реальность действительно, реально испытать, выявить. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 이제 그 창세기 1장을 우리가 말씀을 나누는데요. 이제 남은 시간이 아주 중요합니다. Мы сейчас поделились благодатное слово о Бытие 1 главе. 2장 Остальное время очень важно. 창세기 2장, 3장 쭉 이제 여러분이 말씀을 이제 공부하는 가운데 여러분에게 숨겨졌던 모든 영적인 문제가 치유될 것입니다. И когда вы будете изучать Бытие 2 главу и 3 главы, то много сокрытых духовных проблем, которые у вас есть, вы выявите и получите исцеление. 기도하는 마음으로 참여해 주시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы участвовали в молитвенной душе.